Он говорит о Юнипассане, прохожем. По сути, это можно, его символизм можно перекликать с темой вечера. Я прочитаю на французском. Сначала. À une passante. La rue, assourdissement, autour de moi hurlait. Longue manche, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa d'une main fastueuse. Se levant, balançant le fiston, elle hurlait. Agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais respect comme un extravagant. Dans son œil, ciel lévite où germe l'ouragan. La douceur qui fascine et le plaisir qui tue. En éclair, puis la nuit. Je dis beauté dans le regard, ma fée soudainement me renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité, ailleurs, bien loin, d'ici trop tard, jamais peut-être. Ouais. Car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Oh, toi que je sais, mais à toi qui le savais. Vas-y, bon, moi je t'aime bien. Ça fait un peu de temps. Прохожий. Я оглушен был улицей, что выло и ревело. Стонки тали, вся в трауре, и боль в душе тая. Вдруг женщина прошла, поправившая смело, рукой пышную фестон и платьица края. Ловка и благородна, как статуя богини, а я как сумасброд, согнувшись, жадно пил в ее глаза, где буря в небе синим, то удовольствие, чей шарм меня убил. Вдруг вспышка, снова тьма, краса, что мимолетна, чей взгляд меня внезапно возродил. Увижу ли я тебя, какой же день по счету, быть может, никогда, где я бы не бродил. Ведь я гадаю лишь, куда ты убегаешь, а ты в неведении, куда я путь держу. Тебя любил бы я, и ты об этом знаешь. Я взглядом на прощание скажу.